Вот. Да кто это? Да кто это такой? Кто это такой? Это что за лизуны такие? Ведь мама, руки грязные у тебя, да? Да? Ты мой хороший. Филюш. Филечка. Сейчас. Это Филя. Мокрый Филя. Мокрый Филя. Да. Давай я отожму. Первый дождик, в который они попали. Первый теплый дождик. Да? Филюша обычно валяется. Да, мой хороший? Угу. Ой. Молодец. Лизушка. А нос почему такой грязный? Почему? Почему такой нос грязный? Один. Зато грифки помыли. Да? Да? Сладкую? Да? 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 Засос. Да? Ты мой засос.